Здорово, друзья, это Ник 86. В этом видосе мы будем говорить о минусах Лады Весты, в основном о минусах. Ну а прежде чем мы начнем этот видос, нам нужно просто помыть машину, потому что не мыл я ее всю зиму, ребята, всю зиму. Поехали на моечку. What we do here is go back. Ну что, друзья, погода офигительная. Светит солнце, сильный ветер. Вот прям вот, знаете, для съемок идеально. Ну что, тачку помыли. Тачка красивая, согласитесь. Вся блестит. Современная, иксовая, классная. Тапочки скоро поставим, не боитесь. Все будет прекрасно. В общем, терплю ее из одного этого бомбезного вида. Ну, в принципе, там есть еще некоторые такие примочки хорошие в Весте. То, что в остальных тазах, в принципе, и нету. Даже в иномарок бюджетного сегмента просто не найти. Ну что, ребята, в общем, меня бомбануло. Бомбануло в то, что есть косяки у Весты. Аплодисменты, я их нашел, да. Вот. Некоторые косяки я знал, какие есть. Некоторые, думал, может быть, все-таки меня минуют, ну, когда я покупал эту машину. Ну, а некоторые косяки я открыл вновь. В общем, в принципе, их не так много, но они очень сильно раздражают. Я говорю правду, потому что я владею этим авто уже с осени прошлой. Прошла осень, прошла зима. Начинается весна, ребята. И эта машина себя проявляет во всей своей красоте именно зимой. И все доказательства я записал. Все косяки Лады Весты. Я вот вам честно все расскажу, не буду врать. И еще раз хочу повториться, то, что эта машина для проекта хорошо. Она блогерская, она эффектная. Но для простого человека есть Солярис, есть Поло, есть уйма бюджетных тачек, бюджетных помоек, которые вам просто не будут делать мозги. Вот и все. В принципе, и Лада Веста к ним же относится. Просто она... В общем, сейчас все расскажу. Ребята, есть несколько косяков, которые я хочу выделить, которые я вот ненавижу. И в этот момент я буду маленький кусочек видоса вам врезать. Первый, я не люблю скрип панели. Очень раздражает, очень сильно, но она скрипит только, сука, на морозе. Когда просто весна, солнышко, плюс 5 градусов, это не ощущается. И когда я ее покупал, я это не видел. Но пришла зима, вуаля. Ну что, ребята, насмотрелись? Второе, что мне подбесило, то, что очень сильно гремит сцепление. Блин, и непонятно, когда оно загремит. То тишина, то начинает вот хрюкать. Вы это сейчас услышите. И это работает так сцепление. Сам диск такой, валево, твою мать. Валево. Надо ставить сач. Там им поиграешься, иногда пропадает звук. Ну или как там нагреется, пропадает звук. Вот, и здесь меня тоже бомбануло. Это не косяк, по идее, Лады Весты. Это косяк дебилов, которые захотели дешевые
то есть как, не дешевое, сцепление валио там, оно хорошее, но для завода оно почему-то идет конченое. Они как-то с ними походу договорились, и оно, сука, гремит, реально гремит. Из того, что там очень херовые пружиночки, они очень мягенькие. Есть уйма нормальных фирм, которые делают сюда хорошее сцепление, когда вот люди уже реально покупают, сюда ставят, сами ставят, помимо этих гребаных официалов. И все у них хорошо, все пропадает. Есть люди, даже меняли коробку по гарантии из-за этого звука в сборе полностью. И все равно, сука, этот звук появлялся. Потом они плевали на это дело, сами, сука, меняли корзину в сборе. Либо там даже корзину в сборе не надо менять, там просто надо поменять диск сцепления и все. И все пропадало, все звуки пропадали. Еще есть одна вещь, которая меня дико вымораживает. Прям вот это вершина эталона вымораживателя. Это втулки стабилизаторов. Это такая пакость на Ладе Вести. Это жесть. Но я знал, что я брал. Я знал, что они будут скрипеть. Даже новые, сука, скрипят. Вот заменили их где-то 2000 назад. И, сука, они скрипят. Даже меньше. Да где-то 1200 километров назад. И они скрипят. Еще смотрите. Звуки, сука. Это резинки стабилизатора так вот работают. Втулки. Всех больше они скрипят в мороз. Сейчас в весну это не слышно, летом не слышно, но когда начинается мороз, грохот офигительный. Такое чувство, как будто на лакера налипает снег и лед, и ты об них скребешь, и это очень вымораживает. Ну, тут решение простое, два решения. Одно решение подсказал бывший мой начальник, то, что просверлится дырка, отверстие в эти втулки стабилизаторов, и еще в скобе. В скобу нарезается резьба, вставляется тавотница, и вы просто шприцуете как Волгу, как будто шкварня у вас. При каждой замене масла вы просто шприцуете литольчиком, и никаких скрипов нету. Все пропадает. Ну, официалы делают наоборот, они просто разбирают, смазывают и ставят. И, в принципе, надолго не хватает, но это помогает. Или разумное решение, берете стабилизатор в сборе уже с заваренными втулками, но если эти втулки разолбаются, стабилизатор весь тоже на выброс. Меняются также эти скобы, и все, и звук пропадает, там ничего не проворачивает, и никаких скрипов нету. Не будем вдаваться, почему это, ну, это есть косяк. Ну и мелкий косячок, который стоит реально копеек, ну, рублей 30 у меня обошелся, это когда на холодную, именно в мороз, вы производите пуск двигателя, и падла горит чек, и он начинает троить. Я сначала в панике, что такое, но я понимаю, это дело не в движке, движок-то тут при чем? Еду на работу, думаю, приходит еще мой подписчик, и он мне все объясняет. Это уплотнитель абсорбера. Сейчас вы это все дело увидите. О, сразу чек загорел. Но это подсос воздуха стопудово. Сейчас вот я заглушу, заведу, и все будет нормально. Эти резинки от топливной системы. Ну, в общем, так, здесь вот уже, наверное, она уже поизносилась. Либо просто ее не хватает. Здесь я вообще накинул 4 резинки. Думаю, все будет окей. Ну вот, ребята, я все заменил, все по красоте. Ошибочка исчезла, но она появилась тогда, когда было минус 27, но это уже лютый мороз. Но это косяк, ребята, это залет. Еще меня дико вымораживает то, что в стопач попадает как-то влага. Как в новый, оригинальный реально стопач попадает влага. Не понимаю. Главное, сюда ничего не попадает. У них болезнь, это в поворотнике. В указателе поворота. А стопач попадает. Так, еще один косяк получается. Вспомнил, еще один косяк у меня был. То, что мне не понравился, но это не чисто Лада Веста косяк, а косяк идет на любую современную тачку, где стоит E-газ. А E-газ сейчас стоит везде, ребята. В чем косяк этого E-газа? Когда вы даете маленький такой подгазончик в горочку, она у вас заглохнет, потому что реакция слишком запоздалая. А ноги-то привыкли на тросике, да? Я чуть-чуть нажал, сразу сцепление слегка отпускаю на тросике, да, и поехал. Здесь ни хера, подожди. Чтобы такого не было, нужно нажать посильнее, но двигатель уже начинает
орать, у него 2000 оборотов, 2500 оборотов, когда в гору говорю. Вот, и это меня бесит. Когда просто вот на такой площади я даже просто подгазовывать не буду, я педали сцепления убираю, и она сама трогается спокойненько, все хорошо. Это есть. Когда на ускорение, ну, в принципе, не влияет на ускорение. Да, если вы немного нажимаете на газ, она тупит. Если вы сразу газ в палас, вы ничего не заметите. То, что у вас ЕГАЗ или тросик, ну, разницы совсем нету. Как-то мозги срабатывают, бам-бам-бам, в отсечку и поехало. Все классно. Ну и все, ребята, видос в основном для хейтеров. Ну и тут они меня захейтят, потому что скажут, ты купил дерьмо. Вот. Нет. Это классная тачка, но она блогерская тачка. Или тачка для того чувака, который только что хочет открыть для себя АвтоВАЗ. Ну, ему не надо открывать для себя АвтоВАЗ, там, я не знаю, с копейки, с девятки, с десятки. Уже бушные Весты есть дешевенькие. Можно, да, попробовать с Лады Весты. И потом уже перейти на иномарочку. Но в будущем, ребята, честно, если выходит Лада Веста рестайлинг, глубокий рестайлинг, и если у меня все в жизни будет хорошо, я вывернусь, я выкручусь, но я куплю новую Ладу Весту в рестайлинге. Но это если будет глубокий рестайлинг. Не просто какая-то фара будет слегка изменена и маленько капот, а совсем все новое. Да, на этой же базе, но совсем все новое. И без этих косяков. Тогда да, все равно она классная. Все равно я от нее тащусь. Все равно есть такие примочки, где за эту сумму вы просто, аналогов не найдете. Она офигительно рулится. Вплоть до тех тачек, которые стоят 1,5 миллиона рублей. Эта тачка стоит не 1,5 миллиона рублей, далеко. Хотя, если найти версию спорт, да, она будет стоить где-то 1 100 000. Хорошая шумоизоляция. Ну, в принципе, это можно и в других тачек найти. Хорошо валит. Как бы это смешно ни казалось, но этот двигатель тянет эту кобылочку неплохо. А эта кобылочка весит немало. Она по габаритам как Волгарь. Хорошая аэродинамика. То, что расход вас будет реально радовать. Ну и современный стиль. Литье не за горами. Литье уже куплено, вы помните. Оно скоро поставится. Потом хочу спойлер туда поставить. Небольшой такой интересный. Хотел бампера заменить, но посмотрю по литью, как это будет смотреться. Хотелось агрессивный бампер, но не знаю. Но на агрессивный бампер, опять же, надо что? Надо низкий профиль. Но по нашим дорогам низкий профиль — это просто жесть, ребята. Большая жесть. Вы мне там накидаете, что с ней сделать. Я их могу, в принципе, воплотить. Но если будет хорошая от вас поддержка, много просмотров, хотя бы, не буду говорить сколько, хотя бы вы не поленитесь. Вот 1000 человек меня всегда смотрят. Вот хотя бы каждый второй поставьте лайк, и увидите вы совсем другой контент. Ну что, ребята, на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на Инстаграм, на все, что возможно, где у меня есть ссылки на ТикТок, все дела. Всем удачи и пока. Закройся. Она еще и замерзла. Ладно, пока не буду ничего испытывать, пусть отогреется, а то сейчас не залезу в машину. Эта дверь все хорошо. Она держится, она закрывается. Помимо ручек есть еще один косяк. Все в мелочах, ребята. Как-то подбешит. Может, это есть и у других авто, но подбешивает.